стать Ферамира. Да, да, Ферамира. Да. Заходите на мой канал, подписывайтесь. Чего вы не подписываетесь? У меня вообще мой подписчиков. Ну, серьезно, ну, что это такое? Сейчас вот практически после этого видео будем с напарником вот играть. Вроде. Да я не знаю, как он отреагирует на это. Как вот видюху со мной записать. Ну ладно, пытаемся сейчас искать Ферамира. Ферамирчик, феромирча, феромирча. Ну что ж, Ферамирик, смотрите. Раз, Раз, два, три. Три. Попал, ребята, и кто-то не хочет, чтобы я снимал видео. Я обжора. Я так бы и врезал ему в харю. Глаза натер, сопли пустил, бля. Хватит ты, долбанный жир, феромир. Жив он нахрен. Подожди, ты. Ёб. Еб... извините, друзья. На, этой, на этих фотографиях ты лысый. А сейчас почему ты с волосами? Тут ф, с волосами. Что за? Mm -hmm. Жир ты ходячий, гад, вообще. Так бы и врезал, ну Живание... Меня убили. Да, прищивчарочек, да, ребята, с вами снова я, Феромир, а... и сегодня, ребята, третья серия Покеты. Вот как раз видите, здесь, вот видите, здесь она такая одинокая, одинокая, она стоит. Давайте ее добудем. Ферамир блин. Где ты там дрался? Раз, два, Три. три. Попал, ребята, и кто-то не хочет, чтобы я снимал видео. Запричный вечерочек, ребята. Так, начинаем. Так, начинаем. Ребята, а где же с вами слё? снова где я это это изучание, Прошу прощения за немного шумную обстановку. Это Мне это не будет. очень удобно снимать это видео, а -а -а. потому что одна давай, рука давай. у меня за гипсована, а -а -а. другая у меня боксерские а -а. перчатки. И этим видео я бы хотел сказать, что зря вы меня недооцениваете хейтеры и не только хейтеры. А Свагор сказал, что убьет меня на ринге. Но я вам скажу, ребята, что я крепкий орешек. И просто так меня, ребята, не, ага, сломаешь. не сломаешь. Когда я буду Где воевать, биться на, на ринге за своих родителей. Да я влучусь на все процентов. И Давай. сегодня я хотел бы вам в этом продемонстрировать, то, что Дай я вам, не слабый. Вот. Сейчас. Я вам, ребят, хочу сказать, Дай. что так будет с каждым, Дай. кто будет оскорблять, обижать и тем более наносить вред моим родителям. Просто так я этого не оставлю. Уж поверьте. И я хочу, чтобы озвукур знал, чтобы они были таким самоуверенным, чтобы потом не общились на ринге. Как ну а на этом все, ребят. Вонючие, я да? бы хотел вас попросить, чтобы вы поддержали меня на моей странице ВКонтакте. Если вы за, ребята, активно образ пишите, за кого вы за Злогор или за меня. Ой, если, конечно, Злогор не будет прибегать к предательским приемчикам. Все, ребята, добрый вечерочек. Всем пока. Я тебе сейчас покажу. И увидимся. Это тварюга, ну вообще феронера. Раз, два, три. Так. Ладно, Есть? что, пацаны, ну вы видите? Вы видите на эту сволочь? Она так и хочет, чтобы ее отпиздили. Чтобы под дали. А потом спрашивают, почему, зачем? Ай-яй-яй, ой-ой-ой, ай-ой, -а, а Да? Ну, друзья, ну согласитесь вы. Это... Надо... Варя, он просто я бы его отпиздил. Вот бы к нему по-настоящему хейтеры пришли и отпиздили. Потому что... Те, за сколько же на то видео кетчупа ушло? Или краски, а? Разбавленной. Он прям палец он откусил кому-то. Так они... А... а где же его родители шляются тогда, если это все так правда, а? Где они? Почему они за него не заступаются, если даже это и правда? Короче, друзья, влепите лайк этому видео и подпишитесь на канал. Если вы против Ферамира, а если за, Фер... а если за Азлагора, что я сейчас сказал? Ладно. Извините. Если вы за Ферамира. Поставьте моему видео дизлайк. Как хотите. Или, не знаю. Что хотите, то делайте. Мне насрать. Кто за... Кто против Ферамира, подпишитесь, поставьте лайк этому видео. Ладно, друзья, до свидания. Скоро будет новое видео. Очень скоро. Пока-пока.